Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать. Черт. Кто это там шумит? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?
много гостей. Я хорошо поняла время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городской. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Да, погоди-ка. Здесь подомлю. Вроде все на месте. Проклятие. Ты что там шумишь? Да, погоди-ка. Здесь подомлю. Вроде все на месте. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Что за шум? Вернулся обратно в камеру.
Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока я... Попался! Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт! Что там случилось? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй заглянуть. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубку. Пожалуйста. Попался! Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй заглянуть.
думаешь, я слепой? Что за шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет в ванной? Ах ты прохвостка!
ни в чем не виноват. Ах ты подлец!